Щодо надання пропозиції стосовно звернення ППЗ. За результатом розгляду громадська рада ініціювала проведення консультацій з громадськістю у вигляді громадського обговорення, з зазначено питання. 26 серпня 2014 року на офіційному сайті Далінської району в місті Києві державної адміністрації було оголошено про проведення консультацій з громадськістю шляхом громадського обговорення зауваження пропозиції щодо питання благоустрою. До облаштування дитячого паркового парково розважального комплексу «Соняшник» приймались протягом 30 днів. За даний час до Дарницької райдержадміністрації надійшли пропозиції від 35 осіб, які підтримують ініціативу ППО СО. Ну, така вида надійшли. Також що оголошення щодо громадського обговорення. А можна спросити, а где це було об'явлено? На офіційному сайті Далінської адміністрації. Ви виділяєте в межах будинку 1А. От я до до вас звертаюся. Я голова правління будинків 3, 3А, 3Б. Це будинки, які стоять на березі озера. Ми там ніде не фігуруємо. Да. Зовут... А наші дома являються звиняєте зовут... громадським туалетом для всіх мешканців, які відпочивають на цих домах. І ще з 2005 року, де постійне обговорення, вот що на... наші будинки були немає. Я заводні надію, що як вам обращають. Тамара Тамара я вам ще раз говорю, это, я вам читаю обращение. Там конкретно на моей прибудинковой территории будет выделяться и эта территория, но в ревизных делах не делает Вы сейчас, Я сейчас, уже буду, вы, вы видите... сейчас, вы сейчас можете задать вопросы в процессе обсуждения тем людям, которые это инициировали. Вы им сейчас зададите, почему они э, Нет, очертили... Нет, я вам скажу, вели... мои люди выйдут, вы они будут Тамара, абсолютно правильно говорите. Я еще раз говорю, я вам зачитываю в данный момент преамбулу, я вам зачитываю историю вопроса, я вам зачитываю те вопросы, с которыми обратилось предприятие Озон в Дальневскую администрацию, для того, чтобы не принимать самостоятельных решений, для того, чтобы этот вопрос был обсужден, мы для этого здесь сегодня и собрались. Вот первый вопрос, который у нас возникает и который мы сейчас зададим тем людям, которые инициировали эти вещи, почему дома по адресу 3 и те буквы, о которых вы говорите, не включены в ту территорию, которая, вот, которая ограничивалась предприятие АЗУ. Вот и все. Так, Евгений Анатольевич, депутат Киевской Рады, того Бескоярского округа, в котором мы находимся. Депутат Київської міської ради Гончаров Владимир Валентинович, депутат э, з сусіднього округа. Лазово Олег Владимирович, директор підприємства Озон. Адаменко Сергій Григорьович, начальник видео испытаний внутрішньої політики, зв'язків з громадськістю та засобами масової інформації даннейской адміністрації. Є. Данюк Микола Иванович, головный специалист идеолобудівництва архітектури, зеленый користування та розвитку далі адміністрації. Это кто? Свящева Елена, Филиппович Юлия, это сотрудники отдела внутренней политики. А кто по благоустройству? Вот, вот, товарищ, здесь. Почему? Может, это, это, потому... это не, не это строительство. Главный специалист, вот, послушайте, должен заниматься Отдела, отдела благоустройства такого нет. Есть отдел контроля за благоустройством. Да Это когда вы нарушаете, так, так нарушаете благоустройство, И они отдел, должны контролировать. Тут который... кто контролирует, тот что отдел, кто делает, для Тут был порядок. Тот отдел, о котором вы говорите, называется видео, подъемность, архитектура, зеленое растоптывание, инфраструктуры, Дарвинской администрации Представитель этого отдела Данюк Николай Иванович. А кто это? Он поднимался. Вот он поднимался. Да. Это тот отдел, который, как вы говорите, должен заниматься неблагоустройством, а развитием инфраструктуры Дарницкого района и смотреть за теми нормами, которые у нас должны быть соблюдены во время будильництвы и других архитектурных действий. Вот разрешите, я выступлю, да? Давайте, вот. мы с вами, давайте мы с вами пройдем для того, чтобы у нас громадские обговорения было... Так вот, я мы не обговариваем. Я житель Можно? этого района. Почему? Я 22 года проживаю возле озера Солнечного. В 91 году я получил ордер на Ревудского 4, дом, который выходит прямо в озеру. Мои давайте, окна давайте мы с вами для того, чтобы в времени, порядок в ДНР. из числа я ваших, в в в числа в ваших в жителей, а тех, кто пришел, в счетную комиссию. Но ну, не да. просто необходимо эти процессы выдержать для того, чтобы... Есть постанова Кабмина, которая регламентирует проведение таких громадских обговорений. Давайте мы ее выдержим. Тому, оболошенному консультации с громадской структурой форме громадского обговорения, с благоустройства, было устроить дитячего. Паркова розважального комплексу сонячний біля озера, «Сонячне» вулицю Ревуцького. Пропонується обрати. Вибачте, да. Я все ж таки наголошую. Переді мною цей сивий чоловік виступав, якого ви посадили так тихає да. Він спитався про благоустрій. Так. З чого ви почали? Що це підприємство ОЗОН звернулося з питання благоустрій, благоустрій. Да. території біля озера? Вот да. где та служба, которая контролирует благоустройство в этом районе? Не забудовники, не подчас забудовы, а саме благоустрой. С uh, вопросом какого, то где Вас уважаемый директор ТОВ Смотрите, Вы немножко путаете не, вопросы контроля за устройством и устройство. для, для років, На отзыве, уже несколько лет, творится бог знает что. Точно. Эти генделики тут работают. Нічого з них не вивозиться, все зливається сміття, миючі засоби, все зливається в озеро. Вот. Тому Дякую благоустрою, які це все, якого я в, в этом образу назбирається рятувати. Я вам скажу таку просту річ. Саме важне в демократії тому давайте ми з вами. Дайте я расскажу, что я все уважаю, но для того, чтобы ну, нам да, с вами провести да, обсуждение, а нам попадаем. необходимо выбрать порядок денный, выбрать счетную комиссию. Нам необходимо я выбрать секретаря, который подпишет потом этот протокол. Но для чего друг друга передевать? Вы же не собираетесь уходить сейчас? Вы не собираетесь уходить? Посидите две минуты, дайте мне, пожалуйста, выдержать ту процедуру, которая необходима. Так вот это надо было напечатать в газете озеро в Дарнинском районе люди познакомились и, и сюда пришли, пришли обговаривать. А вы объявление повесили на дверях маленькое. Люди прочитали и махнули рукой. Посмотрите, Неудачное вместо полного а зря, а зря 20, 25, 25, это касается 25, людей, которые здесь живут и бороле. которые прочитали это объявление. Это вот. Правда, это видео, давайте мы с вами Нужно громадские слушания да. проводить а. на озере. Да. В тогда, день, люди когда там масса, выходили. Они в 7 часов вечера, если люди в 8 только возвращаются домой с работы. Проводить нужно на озере. Прошу, Давайте выясни, сколько всего зарегистрировалось участников сегодняшнего обговора? 35 человек. 30. Ну что это за дела? Это 35. Вот. 35 человек из чего не, ну, не, не выкрикивайте. Какая разница сколько? Мы а сейчас правильно. с вами обсудим это да, и примем решение. Вот, до Харьковского метро. Абсолютно вот. правильно. Ливунского идет от Хар... кладбища до Харьковского метро. И дальше дальше. И Дорогоманова, да. и остальные улицы, которые выстроились, которые появились в этом районе. Все люди едут к этому озеру. Но для того, чтобы его благоустроить, никто этим не занимался. А построили гамбелики, рестораны, стрипки, бары, Пахнет. сауны, мойки, что угодно. Я 22 года первый дом Ревудского 4 построили возле озера. Мы когда вселились, озеро было возле дома. Чистое, прозрачное. Как дорогу было. И дороги. Я жил на КПИ, из КПИ мы ездили в гидропарк с детьми, чтобы там отдыхать, потому что там были и аттракционы, были и детские площадки. Сюда приехал счастье! Какое красивое озеро! прям возле дома. Иди купайся. Воду набирали для пищевых продуктов. Готовили на этой воде. А теперь посмотри, что делается. Все сбросы, все буквально нечистоты, все буквально идет в озеро. Вот. Неужели не ждал? Потому что по президенты меняются, головы администрации меняются, но никто вот 22 года еще никто не собирал громадское так сказать слушание. А вот нет, первый нет. раз за 22 года вы собрали для того, чтобы обговорить благоустройство. Этого вопрос. Вот. Нет, так И этот вопрос тоже так, не было бы счастливо несчастливым Вот с одной поговорим. Дворов уже нет. Ничего буквально нету. Одни только рестораны, пивбары и что угодно. Где детям отдыхать, где пенсионерам проводить время. Сделайте, позаботьтесь о том, чтобы в этот район ехали люди отдыхать. Летом, посмотрите, что делается. До двух часов ночи свадьбы, дни рождения и салюты, да. Салюты. Это самое идет И каждый депутат, который идет, народные депутаты, каждый гарантирует и обещает, что мы приведем в порядок озеро Солнечное. Мы сделаем то, мы сделаем то. Грибков нету, раздевалок нету. Сделайте хотя бы мастерскую по прокату этих лежанок. Еще какие-нибудь, так сказать, приспособления для отдыха. Ничего буквально нету. Песок весь вывезли. Все бордюры поломаны. Все буквально а развалилось. Туалеты превратили. А почему? Мы были на месте. Мы видим, что там происходит. Вы видите, вы видите говорить, так чего ничего а вот не делаете? Раз... Не принимаете никакого Можно мне участия в том, чтобы а навести порядок. Раз, вот то, о чем вы говорите. Аттракционы клумбы, ограждение, чистая территория, организация туалетов. Как раз мы вам и предлагаем этот проект, понимаете, не застройка, мы говорим об отуток, о батутах, о поле для гольфа, для да, бюджета. Это, все, платно это все будет платно. Все будет платно. У нас есть три шикарные площадки. Давайте это выслушаем, общаться. что они предлагают. А спать. Ну, вы тогда каким-то образом Это, это называется зона отдыха. Правильно, в зоне отдыха, одни рестораны. Нам отдельно. Я сейчас всех представлю, вы же не даете этого сделать. Всего? Я прошу вас, подождите две минуты. Давайте мы с вами Понимаете, для того, чтобы кого-то представлять, для того, чтобы людей вызывать к трибуне, для того, чтобы они рассказывали, представляли себя, мы должны с вами выдержать процедуру. -а -а -а. Даже голосовать не надо. Добав я не, не знаю. Можно я скажу? Я... Я... Ну сейчас, я... Я... вытащите, два слова вы скажу, и вы будете говорить. Я не понимаю, почему вы, депутаты, не понимаете этого? Почему вообще этот вопрос должен был... Так, я не правило. Правило. Дома, як мене знають, я вас всіх прошу. У нас у всіх певну, певний час обмежен. Давайте вислухаємо процедуру, затвердимо її. ми Зараз не подіруємо нічого. Затвердимо цю комісію, виберемо свого секретаря. потім вислухаємо суть ворогу. Або задаємо всі свої комісії. Ні, почекайте. Ви думаєте, я за або що? Є певні правда. Я пропоную їх затриматися. Все це затвердить. Я извиняюсь. Поскольку вы друг друга слышать не хотите, вы готовы говорить хором. Но ваше отличие от хора ⁇ это то, что хор поет одно. Вы каждый говорите свое, друг друга не слышите. Очень важно на самом деле слушать и слышать. Не получается, нет никаких проблем. На самом деле вы правы по поводу того, что очень мало людей для того, чтобы здесь этот вопрос поднимать вообще. На самом деле вы правы по поводу того, что необходимо изначально попробовать провести какие-то обсуждения на территории озера. Надо выходить туда на улицу. Все, что хотелось сегодня. Есть предприятие, обратилось, хотелось без принятия решений, без ничего обратиться к жителям этого микрорайона и задать им вопрос. Другое благоустройство стоит денег. То, что сейчас в государстве в Киеве денег нет, вы все это прекрасно знаете. Есть предприятие, которое сказало, мы готовы в это благоустройство вкладывать, но для того, чтобы вкладывать, мы хотим что-то потом с этого получать. Вы говорите о том, что я вас прошу, одну минуту потерпите. Вы говорите о том, что мы не хотим, чтобы здесь вкладывали. Это абсолютно нормальная позиция. Мы хотим, чтобы было так. Мы хотим прожить здесь. Год, два, три, пять. Пока страна не станет на ноги, и здесь не будет построен коммунальный парк за наши бюджетные деньги. Будем ждать. Нет никаких проблем. Не хотите слушать? Люди хотят спокойно жить. Люди хотят спокойно жить. Я с вами абсолютно согласен. С Поэтому а, для Что того чтобы для того чтобы обсуждать тоже благоустройство озера, необходимо этот вопрос делить на две части. Первое это то, о чем вот Мария Михайловна говорила это возобновление, скажем так, экологической составляющей да, вот этого озера и того микрорайона, который вокруг озера. Здесь нужны специалисты, люди, которые в этом глубоко разбираются и с помощью которых мы сможем восстанавливать эту экологию. Слава Богу, у нас здесь избран депутат, который вошел в специальную комиссию Киевского городского совета, который занимается этими вопросами. Поэтому вопросы экологии и вопросы работы депутатов, давайте это будет отдельно. После этого мы вернемся к вопросам благоустройства территории. Найдутся бюджетные деньги для того, чтобы можно было это благоустроить, будут благоустраивать за бюджетные деньги. Нет, есть такая вещь, как партнерство бизнеса и государства. Пришел бизнес, который сказал, мы хотим, хотите, идите к людям, Люди пришли, сказали в данный момент нет, мы не хотим. Те люди, которые собрались, говорят о том, что нам это не интересно. Мы Поэтому знаем, в данный момент получается. мы знаем, чем это закончится. В данный момент нет смысла проводить громадские обговорения, исходя из того, какое количество людей собралось, исходя из того, что у нас не решен первый вопрос, каким образом мы будем улучшать экологию озера Солнечное, каким образом мы будем его очистить. Поэтому сейчас, вот, то, что Сергей Анатольевич говорил по поводу того, что есть специалисты, которые смогут выступить и на эту тему, я считаю, что в этом нет необходимости. Слишком мало людей услышат, пусть даже хорошие предложения по этому вопросу. Предложение такое. На этом поставить сегодня точку. Да. Каждый месяц жильцы нашего района получают платежки за квартиру. И там есть такая строка благоустройство территории. Правильно я говорю? И знаете, строка. Благоустройство при да, территории. Да. Один, один, а, три и все остальные. В эту входит почти, я не буду уже, ладно, такие деньги за все время, которое мы платим, вот это вот, я помню, два дерева наше домоуправление посадило, которые живые остались. Остальные все при сдаче дома. Все остальное жильцы своими руками, сами, своими силами сажали. Какое домоуправление? Можете уточнить? Ну, наше домоуправление. Жеш наш. Жен. Наш. Возле озера, которое вот садики и все остальное вокруг. Сколько деревьев посажено? Сколько из них живых осталось? Я ж вам еще раз говорю. Вот в эту платежку, если дома, вы поднимите вопрос, через домоуправление, это ж можно все согласовать, мы все готовы платить 5 или 10 гривен дополнительно в эту. Главное знать, на что идут Да, компании. да, да этот проект, кошт кош, кош, тоже, ну, себестоимость этих всех работ и все, все будут за, я вам гарантирую, начиная от пенсионеров, у которых копейки там, и до последних, да. а кто может, а тем более у нас три ресторана, которые могут нам очень сильно. Раз. он пришел в главе администрации. Правильно. Предложил проект. Вы там хоть раз гуляли? Это единственное место, где вот жители Драгоманова с 1 по Золотовской, 3 до 5 обеду, могут погулять. С, обеду, с другой стороны, идет стройка. До конца улицы. Не то, что Я говорю, до конца улицы. Там паркинг. Пожалуйста, одну минуту. Разрешите ответить. Вот вы там конкретно задаете. Да, я задаю вопрос. То есть, там, в принципе, дышать нечем, потому что с другой стороны стройка, вы предлагаете еще раз там застроить, вот это. просто чтобы там даже негде было пройти. Можно вы сюда отвечать. притащили коммерсанта самого обыкновенного, который да. собирается там сделать деньги. Вам должно быть стыдно. Да? Можно вы еще сказать по этому же поводу? Можно я отвечу? Вот Ходи смотрите, можно, можно сказать? Можно я отвечу молодому да. человеку? Господи, а а что вы ответите? Я поэтому говорю. Я, я не хочу, пожалуйста. Я гулял. Второе, мне не стыдно. Пожалуйста, задавайте. Да вам, пожалуйста, не стыдно. Вы прочитали на людей. Вы очень... А главе администрации, вы там гуляли, и вы считаете нормально, а там нельзя пройти по ситуации. Я не могу поломать. Вас не услышит там Вас не слышат. Иди к столу Иди к столу. Вот, я купила квартиру здесь, только из этого озера. Я живу, у меня окна выходят на озеро. И когда в прошлом году поставили просто один маленький, вот здесь я в пятом доме живу, да, у меня да, окна да, на да. озеро выходят, на четвертом этаже. Я слушаю музыку, я, сам, я это сам, все слышно. До трех ночи открыть окна практически, ну, редко это можно. Но не дело в не в этом. Когда открыли одну единственную кафешечку маленькую, Кафе. где просто поставили ларек и пивнушку, да, там было 20 человек собиралось, не больше. До трех ночи невозможно было это. Кто-нибудь был, это комплекс отличный, великолепный для детей. Вы его даже не я видела, вы я начинали. закончила институт декоративно-прикладного искусства, Шесть лет, государственное образование. Я четко, нет, я четко представляю 4 кафе поставить, поставить этот самый развлекательный, поставить колесо обзора, поставить, вы знаете, это будет собираться тысячу детей. Это бесконечные визги до 12 ночи. Это окна не откроет ни один Но человек. Здравствуйте. Вы были где-нибудь возле развлекательного комплекса? Я, скажу, я отдыхала как... неделю в Одессе. Это, это... Там все колесо обзора. Там это вообще не, не нужно находиться. Они не и деньги, а, деньги хотят. Во-первых, видели, что они хотят. Они и деньги хотят. Это первый вопрос. Второй вопрос. Смотрите, второй вопрос. Заранее надо сообщить. Вот вы же, по-моему, говорили о том, что объявления висели на каждом подъезде. Да, Объявления были расклеены, и вот те 35 человек, которые пришли сюда, это те люди, которых это интересует. И слава богу, что вы, что вы на самом деле не безразличны к этому вопросу. Я еще раз вам говорю, каждому, каждому администрация не дойдет, каждого за руку на субботник не приведет. Объявления на подъездах наклеены будут обязательно. В течение октября месяца это будет не эта суббота, возможно, будет следующая суббота. На территории озера Солнечное мы с вами организуем здесь субботник. Хорошо. Отлично. Можно, можно